Днепропетровские студенты решили вдохнуть жизнь в заброшенное село, выбрали для этого раковое. Взялись обустраивать запущенные дома и возводить на огородах лагерь для отдыха. Его гостем может стать каждый, кто добровольно откажется от благ цивилизации. На открытии обновленного села побывала Наталья Гусок. Села с названием Стопудовка нет ни на одной карте Украины, потому что на самом деле оно называется раковое. И здесь осталось всего три жилых двора. Но возродить село взялась активная молодежь. Место под будущее этно-экопоселение искали полгода. Еще столько же времени ушло на облагораживание еле живой деревушки в 50 километрах от Днепропетровска. Выкупили часть домов, подлатали дорогу, провели уличное освещение. И даже сельский музей обустроили. Это был разрушен дом. Мы его привели вот в такое вот состояние, то есть убрали отсюда все ненужный хлам. И по домам, которые, по домам, которые у нас по улице расположены, пособирали вещи, которые нам показались интересными. На открытие стопудовки приехали мастера народных ремесел и музыканты. Анастасия рассказывает, пока ехала сюда, думала, будет скучно. Но уже через два дня, вольной от цивилизации жизни, пришла в восторг. Нет стен. Ты смотришь, и тебя просто убивает это пространство вокруг. Вообще. И небо над головой. Анну и Олега первыми объявили мужем и женой в Стопудовском дворце бракосочетаний. Правда, после официального ритуала в городском ЗАГСе. Очень жарко, 29-30 уже живот появился. Села только умирают, а тут село, в котором три двора, вдруг разродилось, и сегодня здесь полторы тысячи человек. Это, ну, здесь, по здешним меркам, здесь столько не было никогда. Вот, поэтому все местные жители в шоке, а все приехавшие в восторге, потому что здесь 15 площадок, везде весело. Баба Маня, деревенская старожилка, оптимизма молодежи не разделяет. Говорит, летом по пофестивалят, а с приходом холодов разъедутся, потому что ни водопровода, ни газа в селе нет. Но все же не против, хоть и временных, но молодых соседей. А на свои, а мы свои. Но молодежь уверяет, у нее большие планы, а начнут с официального переименования села Раковая на стопудовку. Наталья Гусов, Владимир Штенгилов, события.